Несмотря на меры профилактики, есть еще большое количество потребителей инъекционных наркотиков, от 35 до 60 процентов, ну так, в общем-то, считается, которые практикуют совместное использование инъекционных шприцев и в процессе приготовления, и в процессе совместного употребления. Это поддерживает развитие эпидемии и не позволяет взять ее под полный контроль. Путь увеличивается вес гетеросексуальных путей передачи ВИЧ, инъекционный путь по-прежнему остается наиважнейшим по своему, по своему влиянию на эпидемию. В частности в нашей области вот, особенность увеличения случаев передачи ВИЧ половым путем за счет... Женщин, являющихся половыми, половыми партнерами, потребителей инъекционных наркотиков. О чем говорил уже Николай Петрович. Вот. Значит, на сегодняшний день всего у нас состоит на учете 3055 человек и из них инфицированных, 1100. 70 человек, которые получили ВИЧ-инфекцию э, инъекционным путем. Это ВИЧ, около 40%. Да, 40%. Поставлены на учет первые выявлено за 7 месяцев вот, э, вот это вот, 2014 года. 238 человек. Из них 70 человек заразились инъекционным путем. Вот. Это является 29%. Ну вот от 27 до 29 процентов, но это еще цифра не общегодовая, это за 7 месяцев, это я а я за 6, да, за 6, это за 7, вот, из них 58 мужчин и 12 женщин, вот, несмотря это на снижение... Это какие-то снижение... отношения да. в инъекционных наркоманиях, женок из 58 человек, ну тут вот по возрастной да, группе да, я могу потому вот что инъекционные, отметить... споживающие инъекционные наркотики больше человеки, да, чем жену. Для вот, человека эти статии передают здоровым женкам, в инфекции. И по возрасту можно отметить вот такую такую тенденцию. 20-24 года, вот из этой группы, которую я назвал, из 70 человек, это значит 20-24 года это одна женщина, 25-29 лет это 7 человек, из них тоже там где-то одна женщина, 30-39 лет 40 человек, вот это самая активная группа, которую отмечалась уже в которой больше всего есть зараженных в этом возрасте. И 40-49 лет это 19 человек. После 50, ну, 50 лет, 3 человека, все мужчины. Так что, ну, в принципе, не доживаете, да, старше 5 лет. Вы Вот, несмотря на снижение уровня идентифицирования ВИЧ среди инъекционных наркоманов, все равно эта проблема остается очень весомой поэтому здесь важное место, конечно, занимает, ну и основные пути должны быть направлены на то, чтобы изменить рискованное поведение, уменьшить рискованное поведение среди потребителей индукционных наркотиков, ну и, соответственно, среди половых партнеров потребителей индукционных наркотиков. У нас же, знаете, существует общественная организация, допустим, Верис, которая, ну, одна единственная здесь у нас в городе, да, которая является Организация по уменьшению вреда среди потребителей инъекционных наркотиков. Вот туда можно прийти, получить инъекционную наркоман, получить чистые шприцы, сдать шприцы, тогда ну, протестироваться да, на ВИЧ-гепатиты.